Всем привет! Давненько на моем канале не было видеообзоров. Зрители нервничают, а некоторые даже угрожают отпиской. Но ничего, сейчас быстренько наверстаем. Итак, очередная посылочка. Набор отверток от компании ProSkid. Что я хочу сказать про эту фирму? Хоть она и китайская, но инструменты производят нормальные. Вот этот шурик у меня уже 2 месяца этой же фирмы. И все еще живой. Да, кстати, заряжал всего 2 раза. Первый раз при распаковке, второй после тестирования. Итак, отверточка. Давайте посмотрим, что же здесь имеется в наборе. Запах, как у советского капрона. Были советские кружки с капроном. Наливаешь кипяток, и точно такой запах от них был. Итак, начнем с отверточки. Отверточка имеет трещоточку, храповой механизм. Сейчас она ни туда и ни сюда. На себя это откручивание, от себя закручивание. Ручечка рифленая. Не люблю я такие ручки, но за счет того, что здесь трещоточка, может быть и пойдет, так как вращать ее не надо. Если ее сравнить с моей, то можно было бы немножко укоротить, чуть-чуть подрезать. Но я посмотрю, может быть подрежу, может быть проточу, может быть выточу другую. Механизм. Сейчас мы посмотрим, что же там внутри. Сейчас я возьму магнит. Здесь у нас железяка, а вот это алюминий. Да, кстати, в советских отвертках такого типа также была алюминиевая заглушечка. Как крепится инструмент, показываю. Магнитика здесь нету. Вот здесь шарик, и он прижимается вот этим колечком, пружинкой вот этой вот. Вставляем биту, и шарик прижимает, и довольно-таки неплохо. А ну, еще одну. Нормальненько. Есть у меня похожая отверточка, как-то я делал обзорчик, но у нее немножко иначе переключается вот это вот направление. Здесь при помощи вращения вот этого колечка, здесь рычажочек. Вот так. Дальше имеем в комплекте гибкий вал, тоже очень удобно, если нужно закручивать из-за угла. Также крепится при помощи вот этого вот такого зажимчика шарик. И очень даже плотненько. С этим разобрались. Замечательненько. Переходничок. В переходничке имеется магнитик. Проверяем то. Ну, не супер, как у меня, но очень даже неплохо. Очень даже хорошо. Также имеются шестиграннички. А здесь, кстати, написано 1,5, 2, 2,5, 3, 4, 5, 5,5 и 6 миллиметров. Биты ПЗ-2, ПЗ-3 и ПЗ-1. И ПАшки, но они здесь немножко иначе обозначаются. Номер 1, номер 2, номер 3. Также имеются звездочки Т10, Т20, Т30 и Т40. Шестиграннички, накидные головки, и к ним вот такой переходничочек. Вот так и вот так. Нормалек? Нормалек. Теперь давайте посмотрим биты. Я их уже пилил, но если кто не верит, еще раз покажу. Нормально. Это как стекло. Это как стекло. Нормалек. Ну, биты для меня не самое главное. Самое главное вот этот вот механизм.
Можно его использовать, можно сделать другую ручечку, можно применить где-то в другом месте. А биты я использую фирменные. Ну, как-то так. Заказывал в интернет-магазине Том Топ. Если кому-то интересно, ссылочка будет в описании. Всем спасибо. Ставьте пальцы и всем пока.